Вернемся к проблемам ЖБК. Оболонь, улица Героев Сталинграда, 42Б. Типичная ситуация. Тарифы завышены, домовой счетчик стоит, но люди почему-то платят не по нему, а по квадратным метрам. Плюс ко всему, подробной информации по бухгалтерии жители от председателя не получают. Разберемся более подробно с этой ситуацией. Ты работа, яку Вас работа, да, работа оплачивалась. Вот. Багато работы выполнивалось. И по уборке подвалу, по уборке чердаков, вот. и трава вот подрастет, траву надо косить и так далее. И Первая проблема. Завышение тарифов, да, у вас там? Да. да. Необоснованное. Да. Стоит счетчик. Счетчик был установлен лет 10-12 назад ага. И вот все это время, а мы не и не знали. Да. А тут а. никто не видел. Вот, вот, а почему никто не, не видел? Стоит, кто читал статут, кто может назвать никто. Да никто. Зато там подписавшихся 146 человек. Показались И по это... статуту получается председателя выбирает правление. Ну да, это. оправление управление бухгалтер или это? А, да ладно, да? Да. <смех> <смех> У нас полдома отапливается, а полдома мерзнет. Да. Угу. Потому Потому по что... дома. У просто... э... нас... А та сторона отапливается, эта сторона еле-еле. Вот эта сумма общита на вот это вот. Каждый, э, э, ну как, как mm -hmm. И плюс вода. Тут отопление, газ на это. Это высчитывается согласно квадратуре. Вот это ну, вот. А вот это я просто добавляю свои показания, счетчика воды. Плодные и горячие добавляю. Нормально. А оце... У вас получается. Ну а что ж? Это не вот прозрачно. А вы не хотите дать показания, счетчика? <говорит> Чего не хочу? Зараз он закончить писать и уходить. <говорит> Хорошо. Да? А где? Поможите. Поможите нам. Уже зараз показание счетчика Пойдем. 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 Да. Конкретно. Мы все говорим, нам никто ничего не показывал. Даже ревизионная комиссия хотела проверить зарплаты, нам сказали, что это большая тайна. А Мне просто интересно, почему люди платят квадратуру? Это первое. Хотя у вас стоит счетчик. У нас стоит счетчик. Но, Значит, а... это Значит, дело в Ми по згосно согласно постановлению Но, а чем, что, чем? собрання. А криш у вас ключи там, не? Да. Да. У нас у будинку стоїть три лічильники. По холодній воді, домовій, по холодній воді, по гарячій воді і по теплу. Так? Згідно договору, ми оплачуємо. По холодній воді домовому лічильнику, по гарячій воді, по домовому лічильнику і попали по, по домовому лічильнику. Попали mm -hmm. нас, звісно, в економіку. По холодній воді лічильник і по гарячій воді. Ті, що люди по квартирним лічильникам сплачують, я вибираю рік, у нас кожен місяць, виходить, по 400 кубів холодної водою і гарячої. Не вистачає те, що люди сплачують. От я веду книжку таку. От я веду книжку, скільки люди сплатили. А ми сплачуємо, бо ці до квартир до уваги ніде не беруться. Ми оплачуємо будинок, те, що спожив дом, будинок наш, по домовому лічильнику. От по цим тим ми оплачуємо. Та -та Значить, ЖБК. ЖБК розраховується, розраховується з організацією «Київенерго», «Київводоканал» от згідно будинкового лічильника. Мешканці розраховуються з ЖБК.

Ah, голова управления, бухгалтерия, сантехники, алектрики прибирали эти двери. Нет, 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 не а банка, А вы платите? Да, да, да. с 1994 года стоит счетчик здесь? Да. А зачем Семь он тут ищет, стоит тогда? Нет, а? да. Не так за те, ну что ну, вы его поставили? Житлова, вы его поставили после... за счет жителей. Нет, после... это Не после... Не Он здесь. Вот, пожалуйста, счетчик, который выключен. Вот сезон закончился. Счетчик выключен. Показания есть. А он включен был. Конечно. Ну а почему люди тогда платили не по счетчику? Ваша я Ну, Как-то у вас, ну, не... Интересно посмотреть просто. А сами счетчики где стоят? Сами счетчики. Сам счетчик по горячей воде. Вот. По горячей Видите, воде. Красный водомер один, и там mm. дальше другой. Это подача, дальше на обратку и еще водомер стоит. Счетчик стоит. Очень интересно. В плане крыс как у вас? Боретесь? Или мы с ними, или они с нами. То есть так, да? Нам пошли. Вот в одиннадцатом году как раз. В одиннадцатом году? В одиннадцатом году сделали ремонт всех подъездов. подъездов. Всех, всех подъездов? Всех Вы довольны? Не, Заплат... не мы довольны. Мы в году, а а Это и... да, Все за счет экономии и отопления. Есть ремонт всех подъездов. Сколько на ремонт потрачено было? Согласно себе. Ну, вы не помните примерно? 154 тысячи. 164 тысячи? Да. понимаете, Чего-то хотят, чего хотят проверить. Пришли, взяли налево, правильно? Ну да. И указали. Есть нарушение, нет нарушений. Правильно, неправильно. Эти женщины пришли, исходный материал взяли, отдали вот этой вот женщине, которая вас вызывала. Да она, он. она... какой коллектив? Не, ну коллективный, это же не она одна. Я вообще так понимаю, что вот это вот, это жители сами делают? Да, это моя квартира, я делал в квартире ремонт. Старые а, ремонты у меня ремонт. выставлены вот сюда

ну, по технике безопасности, вы сами знаете. Знаю. Исходя из увиденного и услышанного нами возникает много вопросов. Куда деваются деньги жителей? Куда пропадает так много воды и откуда такие большие задолженности? Помощники Андрея Белецкого разберутся с данной ситуацией.